Он не только греет, он еще и разделяет. Четырехсторонний камин стал архитектурной осью, вокруг которой построилась вся композиция. Вообще, запрос заказчика был создать универсальный дом для небольшой семьи с возможностью приема гостей. Ключевые пожелания – общая зона кухни-столовой-гостиной с грамотным зонированием и место для хранения личной коллекции. Кухня-столовая-гостиная – это перетекающие пространства, но за счет правильной планировки мы не видим зону кухни из зоны отдыха, а столовую от гостиной отделяет четырехсторонний камин. Заказчик-мужчина сделал выбор в пользу строгих цветов и фактур. Благодаря этому в кухне появился большой монолитный каменный остров, а в его поддержку такая же монолитная кухня из конечного дерева с большим количеством мест хранения.